наш, возьми благоухание духовного, еже прияв при небесный твой жертвенник, возьми спасли нам благодать Пресвятая. Пресвятая Богородица, помогай. О святем Иоанне, пророце, предтече и крестителе, святых славных и всех хвальных апостолях, Елисофонии, патриархе Иерусалимском, святителе Ефиме, архиепископе Новгородском, преподобном патрике и исповеднике, священномученике Василии, пресвитере исповеднике, священномученике Пионии, пресвитере Смирском, преподобном Сафронии, затворнике Печерском, святителе Сафронии, епископе Врачанском, святомученике Епимахе. Их же память совершаем, и о всех святых Твоих и их молитвами спасите нас, Боже, и помяни всех прежде усопших о надежде воскресения жизни вечной, о спасении и посещении оставления грехов рабов Божий. О покое оставления грехов душах Твоих, на месте светлый, отнюдь уже от движения болезни, печали возбегания. Упокой, Боже наш, и покой, где же просвещает свет лица Твоего. Еще молимся, помяни, Господи, святую Твою соборную и апостольскую церковь, и уже от конец даже до конец вселенной, и умири ее, и уже назналось и честное Божье Христа Твоего, и святый храм сей утверди даже до скончания века. Помяни, Господи, и же дары сия Тебе принеши, и о них же, и ими же, и за них же сия принесоши. Помяни, Господи, полносящих и добротворящих во святых Твоих церквах и поминающих убогие, воздавшим богатыми Твоими и небесными дарованиями. Дару им вместо земных небесных, вместо временных вечных, вместо тленных нетленных. Помяни, Господи, и же в пустынях и горах, и вертепях, и пропастях земных. Помяни, Господи, и же в детстве, и благоговении, и постничестве, и в чистом жительстве пребывающем. Помяни, Господи, благоверных и христолюбивых правителей, их же оправдалось и правите на земле, оружием истины, оружием благоволения венчаю я, осени над головами их день брами, укрепи их мышцу, возвысь их десницу, удержави их правление, покори им все варварские, агаринские языки брани хотящие, дар им глубокий неотъемлемый мир, возглаголи в сердцах их благая от церкви Твоей и всех людях Твоих, да в тишине их тихое и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Помяни, Господи, всякое начало и власть, и же в палате братьев нашей всего инства. Благие во благости соблюди, лукавые благи сотвори благостью Твоей. Помяни, Господи, предстоящие люди, и ради благословных вин оставшихся, и помилуй их и нас во множеству милости Твоя. Сокровища их исполни всякого блага, супружество их в мире и единомыслии соблюди. Младенцы воспитай, юность настави, старость поддержи. Малодушные утеши, расточенные собери, прельщенные обрати и соедини святей Твои соборни и апостольцы церкви. Стужаемые о духов нечистых свободи, плавающим сплаву, путешествующим шествий, вдовицам предстань, сирот защити, плененных избави, недугающих исцели, на судящих рудах и в заточении, и горьких работах и всякой скорби и нужде, и обстояния сущих, помяни Боже, и всех, требующего Твоего великого благоутробия, и любящих нас, и ненавидящих, и заповедавших нам недостойны, молитесь о них, и вся Твои люди помяни, Господи, Боже наш, и на всех нас излей богатую Твою милость, всем подая, я же ко спасению прошений. Их же мы не помяну, как неведением, или забвением, или множеством имен, сам помяни, Боже, ведай-ка его ж до возраста именования, ведай-ка его ж до от утробы матери его, Ты бы, если Господи, помощь беспомощна, надежда безнадежна, обуреваем спасителя, плавающим пристанище, недугающим врач, сам всем вся будет, ведай-ка и гожда, и прошение, дом и потребуй его. Избави, Господи, грации и всякий градную страну от глада, губительства, земли трясения, потопа, огня, меча, нашествия и наплеменных, и междоусобные ранения.